Всем здравствуйте! Сегодня мы приготовим с вами очень быстрый ужин. И это будет картошка по-селянски. Приготовим мы ее с вами в микроволновке. Чистить картофель нам не понадобится. Картошка будет очень вкусная, красивая, как вы видите. Низкокалорийная, потому что мы ее не будем жарить. И пока она будет готовиться, мы с вами можем еще что-то приготовить. Например, я успела, пока готовилась картошка в микроволновке, сделать котлетки. Итак, начинаем приготовление. Картофель мы должны с вами хорошо-хорошо вымыть. Я для этого всегда беру губку новую, которой я еще не пользовалась, и промываю. После чего, если есть где-то и нужно что-то срезать, я удаляю. Картошку разрезать буду такими небольшими кусочками, но и не маленькими. Поскольку картофель по-селянски, то мы ее даже не будем с вами и чистить. И в зависимости от размера, значит, мы можем вот так вот резать, потом вот так вот резать. То есть вы уже посмотрите. Если у вас будет одинаковый картофель, но я имею в виду по размеру, будет замечательно. Но я готовлю то, что у меня было. Я специально не подбирала. Ну и мы, в принципе, когда дома находимся в домашних условиях, и нам нужно быстро что-то приготовить дома, то то же самое мы берем, ну вот так можно, как угодно, и используем те продукты, которые есть. Отправляем сюда же чесночок. Я взяла пару зубчиков. Можно взять сушеный чеснок. Теперь, конечно же, наш картофель должен быть, помимо того, что он вкусным, он же должен быть и красивым. Добавляю сюда перец черный. Солим по вкусу. Это может быть, либо вы солите вот так вот визуально, либо это 2/3 чайных ложки. Для того, чтобы было красиво, я использую паприку. Чайная ложка. Кто-то может добавить сюда мясо, почему бы и нет. И 25 миллилитров растительного масла. И обязательно немножечко теплой водички. Ну вот я сейчас совсем чуть-чуть возьму, налью. Теперь все это перемешаю, чтобы было однородно красиво. Добавлю остальную воду и отправляем в мультиварку до готовности. Сколько готовить в мультиварке, точно я вам не скажу, потому что даже в своей мультиварке каждый раз, наверное, в зависимости от напряжения, я не знаю от чего, готовится по-разному. Это может быть у кого-то 10 минут, у кого-то может быть 15-20 минут. И у меня бывает так по-разному. Поэтому вы каждый будете смотреть, чтобы все-таки картофель был готов. Муж мне сделал замечание, я сказала в мультиварке, даже не заметила, в микроволновке. Теперь я вот так вот остальную водичку выливаю. Количество ингредиентов в описании. Накрываю. А вы можете накрыть просто тарелочкой, если у вас нет именно вот такой стеклянной посуды. И отправляем. Картошечка наша готова. Мы можем ее пробовать вот так вот, прокалывая вилочкой либо ножом. И подавать к столу. Всем приятного аппетита. Она безумно пахнет, получается вкусной. Мы не потратили с вами много времени и приготовили ужин.